Всем привет, ребята! Это вторая часть того, как я разгадываю ребус и с другой стороны рисую. Тут название, короче, рисунка заднего, который находится вот с этой стороны. Не буду вам полностью показывать. Короче, кетчуп, у которого нету буквы К, Е и Т и П. Плюс Пика. Пикачу. Все, записываем. Пикачу. Вот, все. Поворачиваем. Теперь, чтобы вы верили, что, вы можете в прошлой части написать, что, ты видела, что какие цвета ты выбираешь. Но если бы я видела, я бы взяла бы фиолетовый, вот этот вот цвет, и где-то тут был нежно-розовый, и вот такой бы взяла. Но я взяла красный случайным выбором. Взяла вот цвета: красный, зеленый и синий. Так что поворачиваю камеру и показываю. Короче, я перевернула камеру, выбираю. Вот этот вот уберу. Это у нас оранжевый. Вот этот вот. Это у нас красный. Так. И вот этот беру. Это у нас желтый. Вот три цвета, которые я беру. Начинаем с желтого. Вот. Пикачу я раскрасила. Самого основного Пикачу. Теперь я хочу начать с красного, потому что его меньше всего. Я могу просто так даже раскрасить щечком. Еще одна щечка где-то тут была. Вот. Язычок. Ну и носик немного подкрасим. Все. Нос и язык незаметно. Так, теперь оранжевый. Ладно, не буду этого уже делать, потому что, я уже немножечко осталось только ушки. И ушки я как раз раскрашу вот этим вот цветом оранжевеньким. Скоро еще ко мне придет подруга, и мы сделаем еще одну такую же часть, только уже с другими рисунками. Вот что у меня получилось. Остались глазки. Я не знаю, как нарисовать глазки, потому что это просто невыносимо. Сейчас я попробую что-нибудь предпринять. Если не получится, то раскрашу просто обычным карандашом. Вот что у меня получилось. Это вот такой Пикачу. Ждите часть с подругой, точнее видео с подругой. Всем пока!